прихожу домой, пакет с памперсами разорванный. Вот. Не надо подходить. Это кто сделал, я спрашиваю? Да не надо подходить. Кто? А ну, кто это сделал? Кто этот пакет разорвал? Плута разорвал. Что, тебя не кормят, что ли? Плута. Я тебя спрашиваю или кого? Кто это сделал? Кто сделал это? Что ты начинаешь тут мне? Кто сделал, спрашиваю. Пакет кто разорвал? Что ты ногу свою приподнял? Кто пакет разорвал, спрашиваю. Плута. Полные миски еды. Опять скрипишь ртом своим.